Всем привет! Меня зовут Кристиан Каскинин, и мы продолжаем наш мини-курс о профессии концепт-артиста в анимации. Сегодня мы начинаем серию занятий, посвященных работе над полуметражным фильмом «Мавка». Да, на самом деле что происходит? То есть работа идет как в одну сторону, так и в другую, что я имею в виду, что после литературного и после режиссерского сценария идет первичная разработка. И это своего рода предложение режиссеру вот, оформить данную сцену вот так. А, соответственно, параллельно идет этап графического сценария, то есть стариборда и это является фундаментом для стариборда. Но опять-таки, в случае необходимости поворота сюжета или каких-то анимационных потребностей, то есть трактует условия, тогда уже стариборд. И, соответственно, мы откатываемся назад к концепту и меняем его, дописываем, дорабатываем в зависимости от потребностей и от действия. Основная наша задача — собирательный образ Украины. То есть мы, по сути, в одно произведение Хотим провизуализировать и интегрировать все красоты и прелести нашего края. Это начиная как от центральной Полтавской части, западной Украины, восточной. То есть некий синтез всевозможных элементов, но опять-таки грам грамотно уравновешенных. Это были реальность, мифология, поэма. То есть в любом случае отсыл к чему-то более давнему, раннему, древнему. Ну, опять-таки, вот ссылка к мифологии. И образы, по сути, сказочные. У нас эко-проект. И мы поставили себе задачу, я отчасти бьем в колокола, потому что в основу многих элементов, которые мы вписываем в картину, как декорации, так и персонажа, это красная книга. То, что либо уже на грани исчезновения, либо уже исчезло. И в этом наш посыл и призыв. Наш главный герой вынужден отправиться в глубокий дребочий лес на поиске одного растения, одного листка. Он ищет дерево. Вынужден, потому что на кону жизнь близкого человека. И от его результатов, результатов его поиска зависит судьба его близкого человека. И вот наш главный герой, то бишь Лукаш, идет вглубь и ищет. И мы, соответственно, Сейчас работаем над серией эскизов, которые раскроют последовательность его пути. То есть углубляясь в лес, лес становится более дремучий, более недоступный. То есть он идет туда, куда человеческая нога не ступала. То есть это мир на самом деле лесных жителей. Человек там чужд. Он там в гостях. Вот мы работаем. При этом задача, конечно, что по мере того, как он углубляется, лес становится все более и более сказочным. Таким образом мы задали базовый эстетический вектор, согласно которому будем двигаться при разработке локаций. До встречи на следующем занятии, где мы продолжим визуализировать локации.